Почему же именно Малайзию мы предлагаем вам в качестве делового партнера для украинских компаний? Во-первых, это страна, которая славится своей политической и экономической стабильностью. Общество структурировано, общество гармонично. У нас не бывает фактически отсутствуют социальные конфликты, как на религиозной, так и на расовой и на на, на, на других почвах. Власть Малайзия давно уже объявила свои преемственности, вне от того, какая партия берет власть в свои руки, одинаково устойчивые отношения сохраняются с бизнесом, как большим, так и малым. Мы, правительство старается не менять экономического курса и уже более 50 лет проводит одну и ту же экономическую политику. Малайзия – это страна с хорошо развитой инфраструктурой отличного качества который включает в себя как дороги, так и остальные виды коммуникации и телекоммуникации. Малазийские банки даже в кризис, который разразился три года назад, сумели выстоять. Ни один из малазийских банков не потерял позиции и, по крайней мере, не потерял значительную часть своих позиций. И сейчас малазийские банки котируются на уровне лучших, предоставляющих свои услуги, не только в Малайзии, но и во всем регионе. Уровень жизни в стране относительно, относительно Востока очень хорош. Рабочая сила в Малайзии высококвалифицирована. Все повальные у нас английский язык, второй язык в Малайзии, наравне с малайским, поэтому мы имеем доступ к ведущим знаниям в области различных технологий, экономики и прочего. Вот коротко в цифрах информация о нашей стране. Вы можете, мы имеем площадь более 300, 330 тысяч квадратных километров, столица Скуалумпур, население почти 29 миллионов человек, ну, не так много, как в Украине, пока еще, но мы стараемся, по мере, по мере необходимости, наших возможностей. Устойчивый рост ВВП. В прошлом году наблюдался 7,2% роста ВВП. Но обычно э, до кризиса это было 4,5%. В кризис не снижал, рост снизился до 1,5%. А сейчас остановились, как видите, до 7,2%. Инфляция 1,7%. Фактически она неощутима для экономики. Э, вы видите средний доход на душу населения для региона, для э, Юго-Восточной Азии. Это довольно внушительная цифра. 5 1709 евро на человека. Безработица как таковой, она есть, но она есть как в каждом государстве. Наш премьер-министр высказал такое мнение, что при такой большой богатой природе, при такой, при такой обилии полезных ископаемых в стране не может быть бедных и безработных, только ленивые. Вы видите структуру ВВП, большинство... Большинство ее приходится на сферу услуг и на область высоких технологий. Малайзия уже прошла э, стадию промышленного производства. Сейчас э, правительство уделяет более заостренное внимание развитию технологий, нанотехнологий. Мы уже не, не штампуем машины, мы производим технологии. Если брать международные рейтинги Малайзии, то Малайзия занимает третье место о привлекательности размещения промышленных инвестиций. Много промышленных корпораций уже построили свои заводы в Малайзии. В основном это японские компании, корейские компании, австралийские компании. Четвертое место по уровню защиты инвестиций по рейтингам журнала Forbes занимает Малайзия, и даже я скажу, что уже в этом году мы планируем перейти на третье место. Правительство уделяет особое внимание привлечению и защите денег из активов, которые вкладываются в экономику. Я сказал, что 29 место занимает Малайзия по развитости мировых, мировых э, извините, по развитости торговых отношений. Кроме того, мы являемся, мы занимаем 10 место среди наиболее развитых экономик мира. И, как вы видите, 23 место по простоте ведения бизнеса в прошлом году было. Сейчас этот показатель уже 19 -й. Мы еще э, упростили, упорядочили и упростили процедуру регистрации компаний, закрытия бизнеса и э, отчетность, деловую отчетность, э, которую обязан предоставить предприниматель при ведении своей предприятийской деятельности.